Я называю день, и мне интересно, какие это мысли вызывают у вас. Просто подумайте об этом. Пятница 13. -я. Сделали вы бы, например, предложение или свадьбу в этот день? Да? Хорошо. Сели ли бы вы, вы в самолет в этот день? Вы знаете, что есть страны, в отелях которых, допустим, нет даже кнопки 13. Нет этажа такого. Они пропускают его. Следующее. Черная кошка перебежала дорогу. Хуже, когда две, да? Ты идешь дальше или останавливаешься? Ждешь, пока кто-то другой пройдет? Пропускаешь всех? Не спешишь? А может быть ты идешь, но у тебя что-то все равно вот как-то где-то так не очень комфортно. Когда жмешь руку, здороваешься через порог, вытягиваешь ли ты ногу вперед к своему собеседнику? Бывало такое, что хочется хотя бы одним пальцем ноги коснуться той стороны. То есть вот ты даже как-то вот начал общение да, с человеком и как-то непроизвольно уже ножка туда тянется у тебя. Возможно, ты не свистишь в доме, чтобы не потерять финансы. Хотя видишь свистящих нидерландцев, но в то же самое время с финансами. Возможно, ты давно влюблена, и тебе интересно, влюблен ли он, и поэтому ты так как-то невзначай на какой-то встрече девичники погадала на кофейне гуще. Или на невинной, на первый взгляд, ромашке. Любит, не любит, любит, не любит. Возможно, ты обращался к разным врачам со своей болезнью, но болезнь не ушла. И ты молился даже Богу, но ведь надо что-то же еще делать. И тебе тут рассказали, что в соседнем селе есть бабка, и уже многих на ноги поставила, и у нее икона на столе. Да, катает яйца, но икона стоит, и свеча горит. Возможно, черная полоса жизни не прекращается. Какая причина, не знаешь, хочешь другой жизни, хочется понять, почему так, а тетя Соня все знает С соседнего подъезда. У нее карты есть специальные. И как раскинет, и всю правду скажет. А иногда хочется взглянуть в гороскоп, подглянуть хотя бы немножко, что будет сегодня для моего знака зодиака. У меня ведь важная встреча сегодня. А как у тебя с, с этим. А, ты можешь думать. Стоп, стоп, стоп. Я ведь верующий. Уже давно, и это все не для меня, эти все приметы не для меня. А как у тебя с этим? Открытие Библии вслепую для чтения наставления на сегодняшний день. Так открыл, оп. И это вот точно на сегодняшний день наставление. Пересылка сообщений, на первый взгляд, с крестьянским смыслом, именно десятью друзьям, и тогда будет благословение. Чтение одних и тех же отрывков из Библии в определенном количестве раз. Вот именно так надо прочитать, потому что где-то ты вычитал это, я не слышал. Разные браслеты, крестики, иконки, календарики от зла, и молитвенные заговоры от болезни. Возможно, видения, сны, голоса при особенной молитве. Особенные храмы с особенной силой, мощи святых, сколько кругов обойти, сколько поклонов. Добрые люди подскажут часто. Мне даже когда-то подсказывали, сколько ручку надо целовать при вхождении в православный храм. И когда это делать, в какое время. Тема сегодняшняя – оккультизм, разрывая ковы сатаны. Какое определение дает Википедия, то, что касается оккультизма? Несколько есть разных определений, я вот выбрал такое. Оккультизм – это совокупность учений, практик и систем знаний, направленных на изучение и использование скрытых, сокровенных сил природы человека Вселенной. Оккультные практики часто предполагают наличие тайного такого знания, доступного только для избранных, и взаимодействия с духовными, магическими или естественными силами. Ну и оккультизм включает в себя различные формы, примет, практик, такие как магия, гадание, астрология, общение с разными духами и многое другое. Тема такая очень обширная. И наша языческая Общество невероятно пронизано на разных уровнях оккультизма. И даже если вы проанализировали свою, свою жизнь, или сейчас, может быть, как-то так сможете проанализировать, и не найдете признаков чего-то подобного, о чем мы будем говорить, я уверен, что в вашем окружении есть такие люди, и вы можете с ними начать общение на эту тему с целью помочь им освободиться от этих оков сатаны. У меня был случай уже здесь, в Нидерландах, часть людей знают о церкви, молодой парень искал возможности поговорить со служителем и нашел просто нас на карте, нашу церковь, отмечена была украинская библейная церковь, он увидел там ссылку, телефон, потом написал мне, мы договорились, он после работы приехал с Амстердама. Мы встретились с ним на парковке в Барнивельде, на, на заправке. И я скажу, что очень необычный формат встречи был у меня с ним. Первое, что он сказал, говорит, я продал душу дьяволу. Ну, я не буду сейчас рассказывать детали, он как бы рассказал, как это произошло у него он проделал определенные культы, оккультные действия. И сейчас его жизнь была наполнена страхом, желанием умереть, наркотиками. Я с ним много времени тогда провел на заправке, мы с ним разговаривали много о Боге, молились, потом заправка закрылась, мы еще в машине общались. Друзья, эти вещи могут показаться иногда такими привлекательными и даже безобидными. Но Писание ясно предупреждает нас об опасности. В книге Второзакония, 18 глава, мы сейчас прочитаем с 9 по 14 стих, Бог говорит через Моисея израильскому народу. Такое наставление делая для них, когда народ придет в Ханаан. Читаем с 9 стиха. 18 глава, кто открывает. Когда ты войдешь в землю, которую дает тебе Господь, Бог твой, тогда не научись делать мерзости, какие делали народы сии. Не должен находиться у тебя проводящий сына своего или дочь свою через огонь, прорицатель, гадатель, ворожея, чародей, обаятель, вызывающих духов, волшебник, и вопрощающий мертвых. Ибо мерзок пред Господом всякий, делающий это. Из-за сии мерзости Господь, Бог твой, изгоняет их от лица твоего. Будь непорочен пред Господом, Богом твоим. Ибо народы сии, которых ты изгоняешь, слушают гадателей и прорицателей, а тебе не то дал Господь, Бог твой». Израильтянам запрещалось иметь какие-либо контакты с любым человеком, подтверждающим связь с этим невидимым миром. И перечисляются восемь способов общения с миром духов. Они названы мерзостями пред Богом здесь. Среди них прорисатель, то есть тот, который занимается магией или волшебством, там ведьма, колдун, мы говорим, ну, да, гадатель, да, тот, кто предсказывает, или лжепларок. Ворожей, толкователь знамений, предсказатель судьбы, хиромант тут у норке гадают, лжепророк, а, астролог, чародей, колдун, целитель, обаятель, заклинатель, накладывающий заговоры, вызывающий духов, медиум. Это кстати в Соединенных Штатах очень много популярно таких э, мошенников, волшебник проводящие через ну, спиритические сеансы, вопрощающие мертвых некромантов. Также вначале говорится о том, что запрещается жертвоприношение детей, сказано, чтобы не было проводящего через огонь. У народа той земли, куда шли евреи, было бычье приносить детей в жертву. Идолу молоху Малах, в тот момент. Эти запреты, сказанные Бог, Богом, более... 3400 лет назад в наше время такие же актуальны. Сатанизм, демоны, оккультные силы – это не шуточки, это реалии с темной стороны духовного мира. И одним из знамений приближения к конца времен служит широкое распространение в миру интерес к магии, астрологии и другим проявлениям оккультизма. Тысячу людей ежедневно ищут гороскопы свои, посещают гадалок, пытаются вступить в общение с духами усопших людей, возрастает интерес к сатанизму, к демонам. Но Библия неоднократно предостерегает против подобных действий. Исход 22 глава, 18 стих сказано, выражение оставляй в живых. В современный перевод по-другому звучит. Не позволяй женщине выражить, и если она выражит, то не оставляя ее в живых. Левит, 20 глава, 26-27 стих. «Будьте предо мною святы, ибо я свят Господь, и я отделил вас от народов, чтобы вы были мои. Мужчина или женщина, если будут они вызывать мертвых или волковать, да будут преданы смерти, камнями должно побить их, кровь их на них. Мы никого бить не будем, но эти стихи показывают, друзья, радикальное отношение святого Бога ко всему греховному оккультному. А зачем люди обращаются к этому всему, к этим оккультным практикам? Первое, то, что очевидно, это поиск знаний истины. Люди хотят найти ответы, которые не могут получить традиционными способами. И оккультные практики часто предлагают такой доступ к скрытым знаниям. Второе то, что люди хотят, чтобы их проблемы решились. В сложных или каких-то безвыходных ситуациях они обращаются к оккультизму, надеясь на помощь сверхъестественных сил. И это, смотрите, это может быть связано с разными проблемами. Там несчастная любовь, с деньгами проблема, здоровье, или может быть защита от врагов, то есть кто-то есть у тебя враг. Люди, а даже есть такие, я знаю такие примеры. Я сам родился в миниском у меня там очень много. Есть знакомых, которые занимаются серьезным бизнесом на базаре, рынок большой, и там серьезных масштабов у некоторых есть. И люди обращаются, чтобы у других бизнес не шел. Если это не работает, там доходят до каких-то более радикальных вещей, то есть поджоги устраивают и так далее. Ну, это я слышал, я, я не знаю, кто из моих делает такое, надеюсь, что нет, но Такие вещи люди практикуют. Люди хотят иметь контроль над своей жизнью. Хотят управлять своей судьбой или окружающим миром. Оккультизм а дает иллюзию контроля через магические какие-то ритуалы, амулеты, гадания, другие техники. Иногда есть желание какое-то выделяться в обществе. И обращение к оккультизму может быть такого, таким способом практик, почувствовать себя уникальным, отличным от других, особенно в контексте субкультур и поиска своей идентичности. Например, подростки, которые называют себя готами. Ну, там, наверное, много разных направлений есть, вот, но там специфически как-то красятся в черные цвета и так далее, там, одеваться. Желание обрести силу. Некоторые ищут в оккультизме способы добиться власти, влияния, мести. Это особенно характерно для тех, кто чувствует себя бессильным или ущемленным. То есть он думает, что если он будет это практиковать, может быть, будет более сильным. А некоторые соприкасаются с этим от незнания и любопытства, просто обычно любопытство. Иногда люди просто испытывают любопытство и недостаток знания о природе оккультных практик, они могут попробовать ритуалы или гадания из интереса, не задумываясь о последствиях, которые могут быть в их жизни. Психологическая поддержка. Ритуалы и магические практики могут давать ощущение такой уверенности и контроля, даже если они не имеют объективного какого-то эффекта. Например, ношение какого-то амулета даже с христианской символикой может создавать чувство, что ты защищен. Ну и есть такой момент, как недоверие к традиционным каким-то институтам, да, разочарование в религии, медицине, может подтолкнуть человека к поиску каких-то альтернативных путей. Но какие скрываются опасности за этими практиками? Они есть. Их, наверное, больше, чем я перечислю сейчас, но я такие самые очевидные скажу. Первое ⁇ это отсутствие мира. Плохие мысли часто лезут в голову. Постоянная слабость, нет способности думать здраво. Иногда хочется плакать. Плохо спит человек. Состояние постоянной тревоги. А, следующее ⁇ тяжело воспринимать Слово Божие. Сосредоточиться на нем. Порочные, богохульные мысли лезут в голову. Нет благоговейной радости в молитве. Третье. Приходят мысли о самоубийстве. Ну, как у того парня, с которым я встречался. Некоторые люди в таком состоянии не могут даже пройти возле леса. Один человек свидетельствовал о том, что только вот проходит возле леса, приходят мысли «повесься, и всему придет конец». Страхи появляются разного рода. Человек не может сам находиться дома даже. Постоянно что-то кажется, вызывает тревогу. И я вспомнил один пример. У меня один из моих знакомых увлекался оккультными практиками. Это много-много лет тому назад было. Я решил над ним пошутить он как бы постоянно что-то там экспериментировал, то у него бумажки исчезали, то еще что-то, то есть к профессору ходил, там платил деньги, чтобы землетрясение от Киева отодвигать и так далее. Я, в общем, один раз там, где он спит, я протянул нить под ним, а катушку от нити кинул на балкон и подождал, пока он лежит спать. И потом я резко получается, когда он уже так подзасыпал, я, ну это мы еще молодые были, я только закончил институт, еще, еще не уверовал тоже. Получается, вот эту нить начал резко дергать, и эта катушка начала вот так летать на, на балконе. Слушайте, взрослый мужик, спортсмен, ну надо его было видеть, по два метра. Он такой был перепуганный, просто выбежал. Я просто понимаю, что этот человек, который смело смотрел в глаза криминальным каким-то элементам, испугался сейчас вот этой катушки, которая там летала. То есть, ну, я думаю, что это прямое действие оккультизма было в его жизни. Одно, одно, один из элементов таких. Следующее, это появляется тяга к наркотикам или алкоголю. Тот молодой человек, с которым мы общались, он тоже говорил о том, что это достаточно доступно здесь, и он увлекался наркотиками. Когда мы обращаемся к оккультизму, мы открываем двери, мы открываем двери для дьявольского влияния и теряем связь с истинным источником силы, нашим Господом Иисусом Христом. В Евангелии от Иоанна, 14 глава, 6 стих, сказано: Иисус говорит: Я есть путь, истинная жизнь. И наши поиски должны быть направлены на него, а не на темные практики. К сожалению, оккультизм может прийти в нашу жизнь в самых разных формах. Через фильмы, через книги. Вот он через книги подчеркивал очень многое. Игры, какое-то заигрывание с мистикой может быть. Или даже разговоры с друзьями ночью у костра. Привожу пример. Все верующие люди, Братья едут отдыхать на природу. Пару страшных историй у костра. Здоровый парень. Очень духовный парень. Стыд говорит: Валерий, у тебя фонарик есть? Я говорю, зачем? В палатку хочу пойти. Палатка в 10 метрах от меня. Ну, чуть подальше установил, чем все. Я говорю, так вот же твоя палатка. Ну, как бы. Пару шуточных историй возле костра, там, о каких-то, это западная Украина, там, о каких-то там, ну ладно, не буду говорить, да, о чем, но суть в том, что вот как бы так невинно в игре, в шуточной форме, но суть в том, что вот идет, есть реальный христианин, он боится палатку пройти без фонарика. Он может, оккультизм может проникнуть в наш разум, заставляя нас сомневаться в Божьей власти, силе, любви. Но мы должны помнить, что Бог призывает нас к чистоте и святости. В первом Фессалоникийцам 5 глава 22 стих написано «Убегай от всякого рода зла». И оккультизм далеко не безобидный, он может привести к духовным эмоциональным страданиям, страхам, Разрушая жизнь тех, кто вовлечен в такие практики. Послание к Ефесянам, 6 глава, 12 стих, мы читаем: Ибо наша брань не против крови и плоти, но против начал, против власти, против миротворителей мы века сего, против духов, злобы Поднебесной. Был на одном богослужении я, в одной из церквей киевских. У нас не было такой практики, не было такого служения, первый раз увидел, было молитвенное собрание, ходили с флагами. Я ну, начал уточнять, говорю что, а что что за флаги для чего они? человек, который отвечал за это служение, сказал, что даст мне книжку на эту тему почитать, но если кратко сказал, что это разгонять флагами духов злобы поднебесной. Ну не работает оно так. Это напоминание о том, что наша борьба имеет духовный характер, и мы должны быть внимательны к тем силам, которые могут пытаться воздействовать на нас или людей, которые нас окружают. Первое послание Петра, 5 глава, 8 стих говорит, «Трезвитесь, бодрствуйте, потому что противник ваш, дьявол, ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить». Но у нас всегда есть надежда, мы можем обратиться к Богу в любой момент. Он наш защитник, он наш спаситель. В Исаии 41 глава 10 стих сказано, я в прошлом, на прошлом богослужении цитировал, «Не бойся, ибо я с тобой, не смущайся, ибо я Бог твой, я укреплю тебя и помогу тебе». Когда мы полагаемся на Него, мы можем быть свободны от страха, и заблуждений, которые приносит оккультизм. И мы можем помочь тем людям из нашего окружения, кто в беде. Тем людям, которые скованы в оковах, которые нашли церковь, может быть, и пришли за помощью. Шаги, которые помогут разорвать эти оковы сатаны. Первое. На самом деле это самая важная часть. Первое. Важно осознать присутствие греха либо в вашей жизни, либо в жизни человека, с которым вы общаетесь. Греха, который закрывает доступ к небу. Это мерзость пред Богом, часто за которую во времена Ветхого Завета побивали камнями, изгоняли из народа. Надо осознать, что это грех. Второе. Покаяться в этом грехе. Покаяние – это изменение полностью сознания. Кающийся меняет свое сознание. Он просит прощения у Бога за то, что огорчил его этим, обесчестил его имя. И кровь Христа очищает от всякого греха. Нет такого греха, от которого Господь не может очистить. Следовательно, от греховных и культных практик тоже. Третье. Происходит молитва о спасении посредством крови Иисуса. С верой происходит молитва. Заместительную жертву Иисуса Христа на кресте. Иисус одержал победу. Он лишил дьявола власти. И веря в Христа, ты или твой друг может тоже одержать победу. Хорошо, если вы еще тоже помолитесь с этим человеком. Может быть, пастор, служитель другой помолится. Или помолиться вместе с церковью на богослужение. Тебя или твоего друга может продолжать тянуть назад. Поэтому очень важно быть в церкви, быть в общении с другими детьми Божьими, просить молитвенную поддержку, Многое может молитва праведного, сказано в Иакова, 5 глава, 16 стих. Бывают ситуации, когда нужно взять пост. Иисус сказал, сей род изгоняется только молитвой и постом. Следующее. Нужно уничтожить книги или оккультные предметы, возможно. Может быть, вы уже давно верующие, а книжечка-то стоит. Ну, сейчас уже, может, оставили, в Украине стоит. Деяние 19 глава описывает интересное событие. Многие же из уверовавших, с 18 стиха, приходили, исповедуя и открывая дела свои. А из занимавшихся чародейством довольно многие, собрав книги свои, сожгли перед всеми и сложили цены их. И оказалось их на 50 тысяч драх. 50 тысяч драх, не знаю какая точно, но, ну, наверное, большая сумма, если она указана здесь. Следующее. Это усердное чтение Библии и молитва должна быть в вашей жизни. Псал... Псалтырь. 118-105 стих, «Слово Твое, светильник, ноге моей, и свет стезе моей». Друзья, важно быть внимательным к тому, что мы впускаем вообще свою жизнь. И важно искать Божьей мудрости, святости, чтобы противостоять искушениям оккультизма. Помните, что только в Иисусе Христе мы находим истинный мир, защиту и надежду. Послание Якова, 4 глава, 7 стих. Итак, погоритесь Богу, противостаньте дьяволу, и он убежит от вас. Он убежит от вас. Я закончил проповедь, но я скажу, что я вижу, как, несмотря на то, что Многие покаялись уже давно, много лет посещают церковь. Есть какие-то вещи, которые все равно мы не отшелушили от своей жизни прошлой. И у каждого свое. У кого-то может быть какой-то браслетик, заколочка. У кого-то кого привычка ставить ножку. Нам нужно быть внимательным своим сердцам. Нам нужно быть свободными от греха, быть свободными даже от остатков этих оков.